Фігура бездоганне обличчя та посмішка на мільйони. Бути схожим на супермодели мріють безліч дівчат. Однак яких жертв варта ідеальна зовнішність? Які обмеження і труднощі далають красуні, аби відповідати світовим стандартам краси? Вимоги до моделей, міфи та правда про параметри. Ти думаєш, прийде ідеальна дівчинка. все не так радужно Получається суворі обмеження заради успіху. Шашлик виглядає та Жру все, а потім скида години дефіле на височенних підборах. Ходять всі хто как хоче. Вот нельзя взяти все про те, як дівчата готуються до роботи на подіумі. Це моя профешн. З вами я ваша дявочка Блонда. І сьогодні ми з'ясуємо, де міфи, а де правда про параметри моделей. Стати успішною, як Кейт Мосс чи Наомі Кембл, мріє мало не кожна дівчина. Однак до усіх, хто марить подіумом, букери та дизайнери висувають конкретні, а інколи і дуже жорсткі вимоги. Можливо, там дізайнери знають мало, але моделях, що должно бути 90-60-90, знають всі. Бедра 90 это максимум. Это стандартный приблизительный такой набор параметров, на который дизайнер э, шьет свою коллекцию. Никогда фэшн-индустрия не откажется от худых и юных моделей. Нам ну, несложно взять модель, хоть там с бедрами 120, но мы ей предложить ничего не сможем. Поэтому даже если девушка очень классная, но у нее больше объем бедер, она просто элементарно не влезет в эти вещи. Не налазит, вообще не застегивается. Я. На третьем месяце беременности важу юбку из собственной коллекции. И она на мне сходится. А девочка пришла и говорит, «А, я немного поправилась, но пока через неделю я буду в форме. Я говорю, у тебя на 5 сантиметров не сходится юбка. Как ты на 5 сантиметров сбросишь за неделю? Модели должны быть высокие и худенькие. Какой рост? Метр семьдесят Пропорции они изменились, модели выросли. Зрест двух из наших героинь Маши Мельник и Полины Пархоменко 178 сантиметров. А вот для дачи новосадло и вымоги до зросту можуть стать серьезной перешкодою на шляху до успешной карьеры. Зріст ми 173 174 три, сто семьдесят сантиметра. О, это очень маленькая. Она прикольная, но для фотосессии она годится, но не для подиума типаж интересный, но если у нее будет хорошее дефиле и по моим представлениям подходящий рост, да, я ее готова взять. В идеале рост модели должен быть не меньше метр семьдесят 8 Я сомневаюсь, Наташа ещё вырастет. Для показа мы используем, конечно, метр восемьдесят, там метр семьдесят восемь, там восемьдесят два. Цифры ещё не все. Дизайнеры имеют и певние вымоги до типажу моделей. Фигура должна быть э, универсальна, Я бы сказал даже иногда безлика. Полное обезличивание модели все-таки продолжается. Для того, чтобы зачиталась одежда. На моделях такого типажа андрогинного, конечно же э, идеально сидят вещи. Наиболее, наверное, красивее смотрится одежда, когда она висит просто на доске. Ну, Давайте рассказать своими именами. Гадко, ну гадко. Я противник подобных изречений. Многие считают, что нужно отвлекать внимание с помощью одежды от модели, делать модели как можно бледнее, невзрачнее, серее чтобы это просто была вешалка под одежду. Я не согласна с этим. Потому что идет образ, и, и, и должно быть прекрасно все.